Мы не учимся защищать себя. Мы не готовимся к сдаче сов. Она собирается захватить всю школу. Что безопасность была и остается приоритетной задачей министерства. Мы располагаем исчерпывающими доказательствами того, что эти исчезновения – дело рук известного убийцы Сириуса Блэк. Не сомневаюсь, мы его выследим. Сириус? Поймаем, где бы он... Что ты здесь делаешь? Отвечаю на твое письмо. Ты сказал, что тебя тревожит Амбридж. Что она делает? Учит вас убивать полукровок? Она не разрешает нам использовать магию. Это неудивительно. По нашим сведениям, Фадж не хочет, чтобы вас обучали борьбе. Борьбе? Он что, думает, что мы собираем армию магов? Именно так он и думает, что Дамблдор собирает армию, чтобы захватить министерство. Фадж все больше превращается в параноика. Другие не хотели, чтобы я говорил тебе это, Гарри. Но в Ордене тоже не все благополучно. Фадж блокирует правду на всех уровнях, и эти исчезновения, именно так все начиналось раньше. Волан-де-Морт перешел в наступление. Ну что же нам делать? Кто-то идет. Я больше ничем не могу помочь. Извини, но сейчас я вынужден оставить вас одних.